Мы начинаем новый тренировочный проект Tarahti Gun. Проект рассчитан на 8 недель, каждая из которых будет состоять из 3 основных тренировок в понедельник, в среду и в пятницу, и 2 дополнительные во вторник и четверг, для тех, кто хочет тренироваться более 3 раз в неделю. Каждая неделя будет сопровождаться видео с пояснениями и указаниями контрольных упражнений, которые вы можете снимать на видео и выкладывать в интернет с хэштегом Tarahti Gun и текстом Look My Technique Tarahti. Буду стараться ответить каждому. Поехали! Итак, тренировочная неделя номер 1. Первая и вторая неделя будет у нас вкатывающая. Поэтому акцент основной будет направлен на вспомогательные упражнения, и интенсивность должна не превышать 70%. Поэтому очень вас прошу не завышать написанные килограммы. Ну, если у вас вам сильно хочется, вы можете сделать дополнительных пару подходов. Это будет намного лучше, чем поставить больше вес. Переходим к тренировке номер 1. И первое упражнение у нас гиперэкстензия. Попрошу вас делать 2 эти недели наклонные либо без веса, либо с весом, но не больше 20 килограмм. По 8-10 раз, 3-4 подхода. Упражнение выполняем очень медленно. У всех у нас разная тренированность, поэтому для этого я и делаю первую и вторую неделю общеподготовительную, для того, чтобы укрепить наш корсет и подготовить тело к большим нагрузкам. Второе упражнение у нас рывковая протяжка плюс приседания. Это упражнение мы делаем в сет, и когда мы выполняем приседания, делаем остановку в сете 2 секунды. Раз, два. Старайтесь, чтобы штанга двигалась как можно ближе к телу. И движение было как можно плавнее. То есть не делайте резких движений. В упражнении номер 3 нам понадобятся лямки. Потому что у нас будет рывковая тяга плюс рывок свиса. Выполняем один подход тягу. Делаем 2 рывка свиса. Опять же, попрошу вас еще раз не завышать написанные килограммы и проценты, а поработать в нужной зоне, для того, чтобы наработать в первую очередь выносливость и подготовить наше тело. Переходим к последнему упражнению номер 4. Упражнение номер 4 состоит у нас из 2 движений. Приседание со штангой на груди и толчок от груди. Делаем одно приседание. Не забываем о фиксации 2 секунды со штангой над головой. Это упражнение очень хорошо использовать в подготовительный период, потому что за счет него вырабатывается очень хорошо выносливость, которую мы потом переправим в интенсивность. Переходим к следующей тренировке. Тренировка номер 2 состоит у нас из 4 упражнений. Первое упражнение у нас наклоны. Так как у каждого разная физическая подготовка и лучшие килограммы в этом упражнении, я предлагаю это упражнение, чтобы каждый выполнял самостоятельно, то есть подбирал себе самостоятельно килограммы. Смотрите на правильность выполнения. Делаем наклон и опускаемся как можно ниже.
Делаем остановку и выпрямляемся. Медленно опускаемся. Делаем остановку и выпрямляемся. Эти наклоны немножко сложнее, чем обычные наклоны, которые выполняются не так глубоко, поэтому рекомендую ставить вес намного меньше, чем вы работаете с обычными наклонами. Упражнение номер 2. На грудь свиса. В этом упражнении нам также понадобятся лямки. Делаем тягу, выпрямляемся и медленно опускаемся вниз на полной стопе. Медленно опускаемся, колени разводим в стороны. В подготовительный период работа свиса, как в рывке, так и в толчке, очень важна, потому что, на мое мнение, это упражнение очень хорошо отрабатывает и стабилизирует, автоматически стабилизирует вашу технику. То есть, если вы правильно опускаетесь вниз на полной стопе, то техника автоматически корректируется. Итак, упражнение номер 3. Швунг-жим. Выполняется со стоек. И немаловажно, не забывайте про подсед, потому что это самая основная ошибка. Сейчас подскажу подход, подъем неправильно и потом 2 правильно. Вот это вот неправильно. Правильно выполняется, когда мы садимся полностью в ногу. Мы должны сесть в ногу и разогнать ногой штангу. И также не забываем про фиксацию 2 секунды над головой. Это вам очень пригодится на большом весе на соревнованиях, когда вы будете ждать отмашку. Упражнение номер 4. Тяга толчковая. Также выполняется в лямках. Многие спрашивают, как правильно делать с выходом на носки или без выходов. Я скажу так, что изначально нужно научиться делать тягу без выхода на носки, а потом уже, когда вы будете делать ее правильно, тогда уже добавлять выход на носки. Поэтому учимся делать без выхода. Во время выполнения тяги всегда следите за тем, чтобы ваше плечо накрывало штангу. То есть, если посмотреть сбоку, то вы всегда должны вставать вот в такой вот проекции. То есть, вы не должны отваливаться назад. Поэтому следите за этим, потому что в тяге очень важно тренируются углы, которые потом используются у нас при работе с большим весом. Переходим к следующей тренировке. Тренировка номер 3 состоит у нас из 4 упражнений. Первое упражнение гиперэкстензия. Я его уже показывал в этом видео, поэтому не буду повторяться. Упражнение номер 2. Рывок в стойку. Колени разводим в стороны. Натягиваем поясницу. Руки прямые. Это упражнение мы используем в этой неделе для того, чтобы развить немножко скорость, потому что в этой неделе очень много дополнительных упражнений, которые прибивают скорость, и такие упражнения, как рывок в стойку и прыжки, немного оживят нас. Упражнение номер 3. Тяга рывковая плюс тяга рывковая свиса. В этом упражнении мы также используем лямки. Первый подъем мы делаем с помоста, 2 последующих мы делаем с свиса. Медленно опускаемся. Я уже говорил относительно выхода на носки. В толчке это также относится и к тяге рывковой. Переходим к упражнению номер 4. Последнее упражнение на этой неделе. Приседания со штангой на плечах.
За весь период мы постараемся разогнать это упражнение до 105-110% от лучшего вашего результата. Медленно приседаем и быстро встаем вверх. Разводим колени в стороны. Раз отводим назад. Медленно. Взрывное выпрямление вверх мы используем для того, чтобы подготовить нашу ногу на тот случай, если мы будем брать на грудь и рвать, и нам нужно будет с вами активно вставать. Сейчас я коротко расскажу о двух дополнительных тренировках, которые будут на этой неделе для тех, кто будет тренироваться больше 3 раз в неделю. Итак, две дополнительные тренировки, повторюсь, для тех, кто тренируется больше 3 раз в неделю. Эти тренировки направлены больше на работу на технику, поэтому я думаю, что вопросов не должно у вас возникнуть. Гиперэкстензию я уже показывал на этой неделе. Рывок классический, только выполняем его медленно и выполняем с маленьким весом на большое количество повторов. Трастер, я думаю, также не составит у вас труда. И рывок с паха, думаю, также. Поэтому, повторюсь еще раз, эти тренировки используют те, кто тренируется больше 3 раз в неделю, и они вставляют их между основных тренировок, которые у нас в понедельник, в среду и в пятницу. У кого есть желание, можете следить за Джастином Форте, который тренируется по этой программе и будет каждую неделю писать свои отзывы о том, как он провел эту тренировочную неделю, что ему понравилось, что ему не понравилось. У него целый форум будет посвящен этому всему, на котором я и он будем отвечать на все ваши интересующие вопросы и прислушиваться к вашим замечаниям для того, чтобы корректировать последующие недели. Все, тренируемся вместе, тренируемся правильно. И на этой неделе у нас контрольное упражнение «Рывок в стойку». Поэтому все желающие могут записывать его на видео и выкладывать в Instagram с указанием хэштега #TarakhtiGang и текстом «Look my technique Tarakti». Я буду в свою очередь стараться ответить каждому и написать свои замечания на ваше выполнение. Поехали!